суток, дорогие телезрители! В эфире НВК Саха, программа про авто 14. Мы обсуждаем темы и поднимаем вопросы, которые касаются безопасности дорожного движения. В студии работает Ларина Сукуева. В течение 25 минут вас ждет много интересной и полезной информации. Итак, смотрите в сегодняшнем выпуске. Статистика происшествий, что случилось на дорогах республики за последнюю неделю. Осторожно, гололед или как пережить дни жестянщика. В России могут появиться новые программы обучения в автошколах. Учимся, играя, как закрепить правила дорожного движения с детьми. Как правильно проехать тот или иной участок дороги в Якутске. Рубрика «На месте» напоминает о правилах дорожного движения. Повторение – мать учения. Правила дорожного движения в нашей студии проверит журналист-фрилансер Дмитрий Тымыров. А в начале выпуска предлагаем вашему вниманию обзор происшествий на дорогах нашего региона. На автомобильных дорогах республики с 22 по 28 сентября зарегистрировано 85 дорожно-транспортных происшествий, где травмировано 10 человек, в том числе 2 несовершеннолетних. 2 человека погибло. Так, 22 сентября в поселке Чульман водитель, управляя автомобилем Toyota Harrier, при выезде с прилегающей территории задним ходом не уступил дорогу мототранспорту под управлением 13-летнего подростка. В результате ДТП несовершеннолетний госпитализирован в травматологическое отделение Центральной больницы Нерюнгри. Водитель иномарки не пострадал. По факту ДТП проводится проверка. 23 сентября в Якутске водитель автомобиля Toyota Land Cruiser на регулируемом перекрестке совершил наезд на 67-летнего пешехода, который переходил проезжую часть на разрешающий сигнал светофора. В результате наезда пешеход был госпитализирован в медучреждение. Еще один наезд на пешехода был совершен в Якутске. 24 сентября на нерегулируемом пешеходном переходе водитель автомобиля Toyota Corolla совершил наезд на пожилого пешехода, который переходил проезжую часть. В результате ДТП пешеход получил травмы. 26 сентября в селе Бырама Мегино-Кангаласского района мужчина, управляя мотоциклом, не справившись с рулевым управлением, совершил наезд на опору линии электропередачи ЛЭП. В результате происшествия мотоциклист скончался на месте ДТП до приезда скорой медицинской помощи. Установлено, что погибший не имел средств защиты, мотошлем и прав вождения транспортными средствами. Мотоцикл на учете госавтоинспекции не состоял, страховой полис ОСАГО отсутствовал. Все обстоятельства и причины ДТП выяснит следствие. Госавтоинспекция призывает водителей к соблюдению требований правил дорожного движения. Осенью в России могут вступить в силу новые правила подготовки водителей в автошколах. Они предполагают возможность дистанционного обучения, увеличение времени практических занятий, новые темы в теории, а также вводят дополнительные требования к учебным заведениям. Кроме того, предполагается введение рейтинга автошкол в зависимости от уровня аварийности их выпускников. Так, согласно проекту, допускается возможность дистанционного обучения в автошколе. Но это касается только занятий по теории. Кроме того, с учетом изменившегося законодательства в области дорожного движения в теоретические занятия будут введены вопросы, касающиеся опасного вождения, СИМ, электронных документов, использования световозвращающих жилетов и так далее. При этом вырастет число занятий, связанных с изучением законодательства. Также предполагается увеличение времени, отведенного на получение практических навыков управления транспортным средством. Например, для категории «Б» легковые автомобили количество часов возрастет с 56 до 58 для обучения на механике и с 54 до 56 для тех, кто выбрал автомат. Наряду с этим предполагаемые нововведения коснутся материально-технической базы автошкол. Например, вводят требования к типу покрытия автодромов, где отрабатываются начальные навыки управления машиной и маневрирования, коэффициенту сцепления такого покрытия, а также нормативы по водоотведению с таких площадок. Нововведения, согласно проекту, вступят в силу со следующего года, а пока правила обучения в автошколе остаются прежними. После 2022 года были внесены изменения в порядке сдачи экзамена. То есть сейчас уже раньше был дром отдельно, город отдельно, да? Ну, теория, конечно, тоже.
сейчас в один день. И дрон сдается, и город сдается. Один экзамен полноценный. Если с третьей попытки не сдал курсант, тогда он уходит на перерыв на полгода. И теория тоже потом сдается заново, ну, через каждые полгода. С наступлением зимы из многих регионов России стали поступать печальные сообщения о трагедиях, случившихся из-за обледеневших дорог и неумения водителей выйти из опасной ситуации. Гололед на наших трассах – дело привычное, и встреча с ним не должна стать для водителей неожиданностью. Далее вместе с Кюне Ивановой, инспектором по особым поручениям Госавтоинспекции Якутии, мы дадим несколько советов, как избежать ДТП на зимней дороге. Здравствуйте, Кюне Кимовна. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, что такое гололед и что такое гололедица, в чем разница? Гололед – это атмосферное явление, характеризующееся формированием слоя плотного стекловидного льда, гладкого или слегка бугристого. На различных поверхностях, это может быть на поверхности земли, на проводах, на предметах, даже на растениях. Гололедица – это ледяная корка, образующиеся на поверхности Земли вследствие замерзания талой воды. Возникает после дождя или оттепели при внезапном похолодании. Гололедица опаснее для пешеходов. Дорога может казаться пешеходу чистой, а на самом деле вот ледяные лужицы, они намного опаснее для пешехода. С точки зрения управления автомобилем, только устойчивости и управляемости автомобилем более опасный гололед. А как стоит вести машину во время гололеда и как предотвратить занос, как тормозить на льду? Во время гололеда или вот скользкой дороги водителю важно соблюдать осторожность, избегать резких маневров и правильно тормозить. Резкие движения могут привести к потере контроля над автомобилем. При движении обязательно снижать скорость. На скользкой дороге скорость должна быть значительно ниже обычной, особенно на поворотах. Увеличивать дистанцию, оставлять больше пространства между собой и впереди едущей машиной, чтобы при необходимости было время для плавного торможения. Плавно поворачивать руль, не делать резких движений, чтобы не провоцировать потерю сцепления. Предвидеть опасные участки, спуски, повороты, мосты. Замедляться надо заранее. И, пожалуйста, несколько слов о шинах. Нужно ли применять зимние шипованные шины? Зимой выбирать только зимние шины с глубоким протектором, следить за их давлением. Слишком низкое или высокое давление ухудшает сцепление. А вот если случилось ДТП в гололед, кто виноват? Если в ДТП гололед, то точного ответа на вопрос, кто виноват в ДТП из-за гололеда, нет. Решение зависит от обстоятельств и может быть возложено как на водителя, так и на дорожные службы, потому что отвечают тоже ответственность дорожные службы. То есть получается, что компенсацию за разбитую машину из-за гололеда, тут тоже спорный вопрос, да, можно ли получить или нет? Да, можно получить компенсацию за повреждения автомобиля, вызванные гололедом, если дорога, по которой двигался автомобиль, не была вовремя почищена. Согласно закону о безопасности дорожного движения, на уборку талого снега и льда с проезжей части отводится 6 часов с момента окончания снегопада и 5 часов с момента обнаружения зимней скользкости. Если дороги вовремя не почистили и не обработали, то можно привлечь к административной ответственности должностных лиц дорожной службы. Для получения компенсации рекомендуется фиксировать обстоятельства происшествия с помощью фото-видеофиксации, а также получить справку из гидрометеоцентра, в которой указано, когда закончился снегопад. А вот куда жаловаться на гололед на дорогах?
Жалобу на гололед на дорогах можно направить на придомовой территории. В первую очередь нужно обратиться к управляющей компании или ТСЖ. Они обязаны дать ответ в течение 5 рабочих дней. Если этого не случилось, можно обратиться в жилищную инспекцию или Роспотребнадзор. Если неубранный лед и снег создают угрозу здоровью, то жильцы имеют право обратиться в прокуратуру. Например, в городе, если некачественно убрана территория вокруг остановок общественного транспорта, жаловаться можно в транспортный департамент города. От обледеневших дорожках на городских территориях можно сообщать местную администрацию или муниципалитет. Это можно сделать письменно, по телефону или через городские порталы. Через госуслуги сервис сообщить о проблемах, которые есть на портале, переадресуют заявку в нужное ведомство и поставить исполнение на контроль. Спасибо. Я напоминаю, что в гостях у нас была Кюне Иванова, инспектор по особым поручениям Госавтоинспекции Якутии. А мы двигаемся далее. Наша постоянная рубрика «На месте» продолжает рассказывать, как правильно, согласно ПДД, проехать тот или иной участок дороги в Якутске и близлежащих населенных пунктах. Сегодня мы обратим ваше внимание на перекресток улиц Ленина и Строда. Некоторых водителей перекресток проспект Ленина и улицы Строда вводит в заблуждение, а точнее знак «Стрелка, указывающая вниз». Знак «Объезд препятствия» относится к группе предписывающих знаков дорожного движения, и он обязывает водителей ехать в указанном направлении. Всего таких знаков 3. В нашем случае это 4, 2, 1 «Объезд препятствия справа». Знаки «Объезд препятствия» относятся к группе предписывающих знаков дорожного движения. Они обязывают водителей ехать в указанном направлении. Всего таких знаков 3. 4.2.1 «Объезд препятствия справа», 4.2.2 «Объезд препятствия слева», 4.2.3 «Объезд препятствия справа или слева». Согласно пункту 1.2 правил дорожного движения, препятствием является неподвижный предмет, находящийся на полосе и препятствующий движению по ней. Это могут быть различные дефекты дороги, посторонние объекты, сломавшиеся транспортные средства и тому подобное. Объездом считается маневр, при котором транспортное средство покидает занимаемый ряд из-за невозможности продолжать дальнейшее движение. Эти дорожные знаки указывают, как нужно объезжать препятствия на дороге. Они имеют вид синих круглых табличек с одной или с двумя стрелками внутри, указывающими, в каком направлении разрешено объезжать препятствия в занимаемом ряду. На дорогах их обычно размещают вне проезжей части перед началом разделительной полосы, островками безопасности, ограждений или отбойников, которые находятся на проезжей части. Также их используют на время проведения ремонта дорог. Согласно этому знаку, стрелка указывает въезд во двор, а въезд на улицу Строда с проспекта Ленина осуществляется по светофору. А чтобы выехать на проспект Ленина со двора, водитель должен прежде предоставить преимущество всем автомобилям, выезжающим с улицы Строда по светофору, и только затем завершить маневр. Повторять правила дорожного движения нужно регулярно, чтобы безопасное поведение у детей стало привычкой. Закреплять знания лучше всего с помощью игр, ведь ребенок лучше усваивает, играя. Воспитатели столичного детского сада «Белоснежка» начинают знакомить малышей с ПДД уже с 2-3 лет. А совсем недавно они вернулись с командировки, где уже сами обучали своей методике чурапчинских коллег. Наш уже хорошо знакомый детский сад «Белоснежка» после летних каникул вновь приступил к занятиям по правилам дорожного движения среди малышей. Так с ПДД начинают знакомиться даже самые маленькие, воспитанники младшей группы. Не смотрите, что некоторые еще толком не умеют говорить, но они уже знают, как вести себя в автобусе, умеют пристегивать ремни безопасности и в курсе, что переходить дорогу следует только на зеленый свет светофора. В нашем детском саду уже начиная с первой младшей группы мы начинаем обучать малышей самым основам. Да? Обязательно это, конечно же, светофор, так как там самые основные цвета. Да? Мы учим детей автолюльку, да, приносим автолюльки, и ребята прямо себя чувствуют, вот, кто-то водителем, да, вот, показывает малыша, вот, усаживают в кресло. Задания и игры с возрастом усложняются.
Так, в средней группе ребята уже играют в дорогу, а шестилетки различают дорожные знаки и с легкостью справляются с задачками на логику. Наши дети старшей группы – это пятилетние дети. Они у нас уже знают правила дорожного движения. Мы с ними всегда занимаемся, учим на занятиях. Вот идет неделя безопасности, и мы через дидактические игры проводим беседы для них. Наши дети уже ориентируются в пространстве, учат правила дорожного движения. И с родителями мы тоже проводим беседы. И у всех в группе есть свои уголки ПДД. Стараниями воспитателей и, конечно же, родителей малыши весело и интересно обучаются поведению на дороге. Наши дети уже начинают изучать правила дорожного движения с 2 лет, с ясельной группы. Вот у нас в прошлом году были большие, то есть в стенах нашего детского сада проходил большой семинар именно по распространению опыта, именно вот такие вот методические вот занятия, такие литературу готовили воспитатели, и вот мы как бы делились опытом с другими садами. Уже давно известно, что дети запоминают лучше, играя. То есть не только в обыкновенной беседе, но и в близкой им сказке, викторине, игре. А также через подвижные игры и эстафеты ребенок не только хорошо запомнит и усвоит ПДД, но и поймет, где и когда можно безопасно и весело играть. С удовольствием хочу приступить к нашей постоянной и любимой многими рубрике, в которой горожане проверяют свои знания о правилах дорожного движения. По традиции наш экспресс-тест состоит из 10 вопросов, а ответит на них журналист-фрилансер Дмитрий Тымыров. Дмитрий, здравствуйте. Здравствуйте. И наш традиционный вопрос: каков ваш водительский стаж? У меня получается водительский стаж 4 года. Помните правила дорожного движения? Ну, вспомним, да. Я иногда как бы время от времени проходил эти тесты. Буквально на прошлой неделе тоже как-то... Повторяете, да? Да. Хорошо, сейчас и проверим. Первый вопрос из нашего экспресс-теста. Каким транспортным средством разрешено продолжить движение? Легковому автомобилю и маломестному автобусу? Только автобусу, только легковому автомобилю, обоим транспортным средствам движение запрещено. Так, ну тут получается у нас стоит регулировщик, и мы должны действовать по его указанию, получается. Даже несмотря на то, что у нас светофор тут горит. И я так думаю, здесь правильным ответом будет ответ номер 1 легковому автомобилю и маломестному автобусу. Ответ принят. Кому вы должны уступить дорогу при повороте налево? Только автобусу, только легковому автомобилю и никому. Тут точно будет никому, потому что у меня знак «Главная дорога». Получается, автобус у нас, даже несмотря на то, что находится с правой стороны, как бы я должен руководствоваться знаку А. Легковому автомобилю я прихожусь как бы помехой справа, получается. Поэтому мой ответ здесь никому. Ответ принят. Как следует поступить водителю при переключении такого сигнала светофора? При включении красного сигнала повернуть направо, уступая дорогу другим участникам движения. Второй вариант: при включении зеленого сигнала продолжить движение только направо. И третий вариант: указанные действия являются правильными в обоих случаях. Ну, тут получается, скорее всего, второй вариант: при включении зеленого сигнала продолжить движение только направо, потому что на светофоре указана стрелка. Но это получается как бы приоритет. Следующий вопрос. С какой максимальной скоростью вы имеете право продолжить движение вне населенных пунктов на легковом автомобиле? 60 км в час, 90 км в час и 110 км в час. Вне населенного пункта мы должны двигаться со скоростью 90 км в час. Это второй вариант ответа. Ваш ответ принят. Следующий вопрос. Разрешается ли вам выполнить обгон в данной ситуации? Разрешается
разрешается только если скорость трактора менее 30 км в час и запрещается. Тут я смотрю вроде как бы перекресток и знак «Главная дорога», но несмотря на это мы должны здесь руководствоваться знаком «Главная дорога». И тут получается ответ номер 1. Разрешается. Разрешается. Ответ принят. Разрешено ли вам остановиться на автомагистрали правее линии, обозначающей край проезжей части? Разрешено. Разрешено только в случае вынужденной остановки и запрещено. Ну, а так вообще в целом на магистралях запрещено останавливаться, но если в случае вынужденной остановки, там во время движения транспортного средства всякое может быть, лопнет колесо или еще что-то, то в этом случае мы выбираем второй вариант. Это разрешено только в случае вынужденной остановки. Ваш ответ принят. Следующий вопрос. Разрешено ли вам поставить автомобиль на стоянку в этом месте? Разрешено. Разрешено, если при этом не будут созданы помехи для движения маршрутных транспортных средств. И запрещено. Третий вариант запрещено. Потому что там вот получается 15 метров от зебры, и после него тоже там 3 метра или что-то было, если не ошибаюсь. Ну, мне кажется, тут запрещено. Ваш вариант принят. В каком случае вы должны будете уступить дорогу автомобилю ДПС? Если на автомобиле ДПС будут включены проблесковые маячки синего цвета, если на автомобиле ДПС одновременно будут включены проблесковые маячки синего цвета и специальный звуковой сигнал, и в любом случае. Если, скорее всего, тут, если на автомобиле ДПС одновременно будут включены проблесковые маячки синего цвета и специальный звуковой сигнал, так как он собирается выезжать, и мы должны уступить дорогу. Ваш вариант номер 2. Принято. В каком из указанных мест вам можно поставить на стоянку легковой автомобиль? Только А, только Б, А и Б, в любом случае. Ну, этот билет, этот вопрос я уже запомнил и помню со времен, как я сдавал на права. Тут третий вариант ответа – это А или В. Вариант номер 3. Принято. Да, номер 3. Главная дорога показана только на левом верхнем рисунке, на левом верхнем и нижнем рисунках и на всех рисунках. Тут, получается, главная дорога указана вот именно в первом варианте. Это только на левом верхнем рисунке, потому что там есть знак «Главная дорога», а в двух вариантах там это, получается, дороги их там как-то неравнозначили, как-то вот так было. Ну, тут точно первый вариант ответа – это только на левом верхнем рисунке. Ваш вариант ответа принят. Это был последний вопрос. А результаты проверит преподаватель ПДД, эксперт Анастасия Бушуева. Добрый вечер, уважаемые телезрители. Итак, проверим знания из области правил дорожного движения Дмитрия. Итак, первый вопрос. Перекресток регулируемый, мы должны руководствоваться регулировщиком. Со стороны левого бока автомобили должны двигаться в любом направлении. Синий автомобиль поворачивает направо, ему можно, и маломестный автобус должен двигаться прямо налево и сделать разворот. Здесь разрешено и легковому, и маломестному автобусу. Здесь ответ был правильным. Кому вы должны уступить дорогу при повороте налево? Перекресток неравнозначный. На главной дороге находимся мы и синий автомобиль. Здесь они руководствуются правилом правой руки. Синий автомобиль уступает нам. При повороте налево мы должны уступить дорогу автобусу, но автобус у нас находится на второстепенной дороге. Поэтому мы никому не уступаем. Ответ правильный. Как следует поступить водителю при переключении такого сигнала светофора? Здесь светофор в определенном направлении. При включении зеленого сигнала мы должны двигаться только направо. Ответ второй, и вы правильно ответили. С какой максимальной скоростью вы имеете право продолжить движение вне населенных пунктов на легковом автомобиле? У нас действие происходит вне населенного пункта, конец дороги, ограничение максимальной скорости 70, и вне населенного пункта мы должны двигаться не более 90 км в час. Здесь ответ был правильным. Разрешается ли вам выполнить обгон данной ситуации?
Обгон у нас на перекрестках разрешен, неравнозначно перекрестках, если мы двигаемся по главной дороге. Вы здесь правильно ответили, обгон разрешен. Ответ 1. Разрешено ли вам остановиться на автомагистрали правее линии, обозначающей край проезжей части? Остановка на автомагистрали запрещена, но мы можем сделать только вынужденную остановку. Из-за технической исправности мы можем вывести автомобиль, пересекая эту сплошную линию, останавливаемся, но при этом включаем аварийную сигнализацию и выставляем знак аварийной остановки. Здесь разрешено только в случае вынужденной остановки. Ответ был правильным. Разрешено ли вам поставить автомобиль на стоянку в этом месте? Остановка и стоянка запрещена ближе 15 метров от остановочных площадок, а также на пешеходных переходах и ближе 5 метров перед ними. Здесь эти требования не соблюдены, поэтому запрещено. Правильно ответили. В каком случае вы должны будете уступить дорогу автомобилю ДПС. В данном случае, если оперативник на своем автомобиле включил свой проблесковый маячки синего-красного цвета и одновременно включили и звуковой сигнал, они игнорируют весь 6 раздел правила дорожного движения. Здесь вы правильно ответили, ответ 2. В каком из указанных мест вам можно поставить на стоянку легковой автомобиль? У нас установлен знак 5.5 одностороннее движение. Траектория Б, он остановился, где у нас стоянка запрещена, значит Б нельзя. Перед знаком знак не работает, В можно. Так как это одностороннее движение, слева можем. Значит, здесь поставить на стоянку мы можем по траектории А и В. Правильно ответили. Главная дорога показана. Здесь у нас допущена ошибка. Слева наверху это главная дорога, и на нижнем рисунке это главная дорога со второстепенной дорогой по центру. Значит, главные дороги на левом верхнем и нижнем рисунках. А вот справа это тупик, он идет как информационный знак, знак 862. И здесь у нас перекресток является равнозначным, где работает помеха справа. Ответ 2 на левом верхнем и нижнем рисунках. Итак, у нас Дмитрий допустил одну ошибку, вот на последнем вопросе. И я хочу сказать, уважаемые водители, будьте осторожны и внимательны. Частыми осадками и низкой температурой движение на автомобиле становится более опасной. Соблюдайте дистанцию. Удачи на дорогах. До свидания. Вот и подошла к концу наша передача. Дорогие телезрители, будьте бдительны, соблюдайте правила дорожного движения и берегите себя. До новых встреч!